привет, это типа игроков поливар. Итак, начнем. Всегда попадаются игроки, которые не нажимают на готов. И так, купил просто другой пистолет, скинул на спавне, просто начал тащить разминку, убил заднего противника и увидел тот же самый пистолет, который я скинул. И вспомнил то, что я скинул. Итак, тип игроков Сигма, дающий оружие, которым не хватает. Ну, иногда попадается такой тип. И недоснайпер. Постоянно попадается в бомбе. Итак, спасибо за просмотр. Всем пока.